Что делать с грудными имплантами, если вы планируете беременность и дальнейшее грудное вскармливание? Первое, что зависит от того, в каком состоянии импланты, все ли с ними хорошо, либо есть какие-то патологии, такие как контрактура, либо перекрут, либо разрыв импланта. Если вы готовитесь к беременности и родам, то тогда желательно пройти УЗИ груди и выяснить, все ли хорошо с имплантами. Если будут подозрения, то тогда сделайте МРТ груди. В случае обнаружения какой-либо из патологий необходимо обязательно выполнить повторную мамопластику и привести в порядок грудь. Но что делать, если с имплантами все хорошо, грудь полностью вас устраивает и вы хотите подготовиться к беременности. Сегодня мы прооперировали нашу пациентку, у которой были установлены импланты 700 мл с каждой стороны. Но она готовится к беременности, и она пришла к нам с просьбой убрать большие импланты, установить минимальные импланты, как для нее сделать подтяжку. Поскольку она хочет пройти беременность, затем грудное вскармливание максимально с легкостью, чтобы убрать нагрузку спины. И мы также понимаем то, что грудь может еще больше увеличиться во время беременности грудного вскармливания, что будет вызывать максимальный дискомфорт иметь размер груди, который не будет помещаться в любую одежду. Мы выполнили сегодня якорную подтяжку. Уменьшили размер до 255 миллилитров. И теперь с аккуратной, очень изящной, маленькой грудью наша девушка сможет спокойно планировать свою дальнейшую судьбу и планировать беременность. Чому саме ви вирішили замінити імпланти? По перше, розмір попередніх був 700 мл, і я вважала, що оскільки я займаюся спортом, то моя спина це буде витримувати нормально, мені буде комфортно, але я помилялася. Насправді мені було дуже важко з цими імплантами. В мене почала боліти шия, мені почало боліти між лопаток. І коли я звернулася до свого реабілітолога, ми прийшли до висновку, що це просто вага імплантів. І тому я прийняла рішення їх змінити на більш комфортні, менші. І коли я їх зменшила, я видихнула. А скільки зараз у вас мілілітрів в грудях? По 250. Як відчуття легкості, комфорту. Мені дуже зручно ходити без білизни. Це прям вау. У груди mm -hmm. м'які. супер. Вредит ли здоровью замена имплантов с большего размера на меньший и с одномоментной подтяжкой? Это абсолютно безвредно для здоровья. Наоборот, ваш позвоночник может сказать вам даже спасибо за такое облегчение. Все поменялось кардинально, потому что я чувствую себя намного увереннее. И как каждая девушка, которая там преобразилась, она уже себя по-другому несет. Прошло около двух месяцев после операции, я уже успеваю ловить восхищенные взгляды. Комплиментов стало в два раза больше. Дуже задоволена результатом. Теперь, наконец, приятно одягать сукни с открытым декольте. Зараз у дзеркалі я бачу себе нову, яку я люблю. Грудьми я дуже задоволена, бо я можу підібрати будь-яку білизну, яка мені подобається. Коли навіть один на один з собою залишаєшся, ти вже відчуваєш що щось змінилося, якась інша енергія. і Все тому я намного щасливі. Закрились, якісь маленькі свої комплекси живі поділилась на до і після.